Привет, это первый выпуск подкаста «Язык татар», в котором мы будем говорить про татарский язык. Меня зовут Ильдар Аюпов, я руководитель креативного агентства «Теория» и научно-популярного проекта «Альбетте». Добрый день, я Эльвира Динмухаметова, доцент Института филологии и межкультурной коммуникации КФУ. Да, Эльвира Николаевна наш главный эксперт по языкознанию, а я буду выполнять роль доктора Ватсона. Буду все время задавать вопросы и вспоминать. Я сам закончил факультет татарской филологии, который коротко называется татфак, но было это 13 лет назад, поэтому знания будем потихоньку освежать. Наш подкаст про татарское языкознание, про татарский язык, что в него входит, на какие части он делится. И мы хотим в такой простой и легкой форме дать основные сведения про современное татарское языкознание. На каком языке будет подкаст? Ну, вот мы, на самом деле, немного, естественно, об этом спорили, но я волевым решением победил. Да, победил и сказал, что давайте сделаем на русском, потому что хочется не потерять наших русскоязычных татар, хочется не потерять тех, кто не знает татарский и говорит только на русском, соответственно, русскую аудиторию и всю остальную аудиторию. Поэтому мы будем говорить на русском, но на самом деле не ограничивая себя в языке, и если хочется сказать по-татарски, будем говорить по-татарски. Уж извините те, кто не понимают. Ну, мы готовы, на самом деле, к большой критике наших татарских друзей, которые наверняка скажут, что такой подкаст надо было делать на татарском. Ну и ладно. В следующий раз все это будет на татарском. Да. Обещаем вам. Эльвира все переведет. Я называю Эльвира Апа, потому что всех учителей на татфаке мы называли Апа. Независимо от того, что... Или Абэй, да. Вне зависимости от возраста. Эльвира Апа, на самом деле, очень молода. Рахмат. Да. На самом деле, меня тоже называют Абы люди иногда моего возраста. Просто такая традиция у татар. Уважение к старшему человеку, или даже немного к старшему, или по субординации старшему, оно все еще сохранилось. И первая тема у нас по истории языка, и мы, конечно, хотим быть очень осторожными, не заступать на территорию историков, но придется, наверное. Говоря об истории языка, мы говорим о его истории письменности и истории, собственно, самого языка. И я хотел как раз здесь немного по-другому сделать, начать не сначала, а с конца, ну не с конца, а вот с текущего положения. Современный татарский язык сформировался в последние 100 лет, да, 100-150 лет. На котором мы разговариваем. То есть, например, мы бы смогли понять, о чем говорят татары 100 лет назад, если бы услышали, да, и даже, возможно, 150 лет назад, но уже сложнее. Здесь надо разделить сразу разговорный язык и литературный язык, да. Он довольно сильно отличался, насколько я понимаю. Да, особенно в начале 20 века отличия были действительно достаточно велики, потому что если считать дореволюционный период, то есть начало 20 века, дореволюционный период, в основном интеллигенция у нас обучалась в мектеп и в медресе, где обучение велось на арабском языке, хотя, да, преподавался и русский язык уже в конце XIX века, начиная с конца XIX века, и как предмет велся татарский язык, вели грамматику, наху, сарф, синтаксис, другие предметы. Некоторые предметы для особенно начальной школы тоже велись на татарском языке. Такое было, но не во всех медресе. А муаллимен или преподаватели, они сами обучались в Бухаре, в Казани, хороших медресе, можно сказать тогда, элитных медресе. И все-таки они ориентировались на Восток. Да. Такое было. Ну, да, конечно, потом, когда открылась учительская школа, преподаватели или учителя готовились уже на базе Казани, Татарстана, можно сказать, Татарии тогда. Тогда уже преподавание стало более светским или более приближенным к языку, на котором говорили. Так, ну, если грубо сказать, то современный татарский язык разговорно сложился в течение 20 века под воздействием
в течение жизни Советского Союза. В течение этого времени пришло много русских заимствований, ушли многие арабские заимствования, которых было очень много до 20 века. Да. И, соответственно, урбанизация произошла. То есть люди приехали в город и начали смешиваться сильно. Так что вот в течение 20 века татары, если вернуться в начало 20-го, мы, наверное, хорошо поняли бы, о чем говорят на Сенной площади Татарской Слободы, Старо-Татарской Слободы, возможно. Да. Вот. Ну ладно, пойдем дальше. До этого мы берем период, наверное, от взятия Казани до 20 века. Это начиная с середины XVI века до начала XX. В это время татарский язык назывался как старо-татарским. Бұрынғы түрки тіл, первый вариант. Потом идет иске татар тілі, старый татарский язык, ғұмум түрки тіл, общий тюркский язык. Потом только, когда тогда татары сформировались как нация, милләт буларак формулашкас, тогда уже именно татарский литературный язык Это появился. какое время? Начало 20 века. Да, Считается, да. хорошо. Мнения, конечно, отличаются у разных ученых по-разному, но традиционно это начало 20 века. Ну да, и, соответственно, вот этот период от XVI века до XX века язык характеризуется большим количеством арабско-персидских заимствований, да, и в целом, наверное, читая, опять, надо разделять литературный и разговорный, мы не слышали, как разговаривали в это время, никаких, трудно вообще оценить, как там разговаривали. Мы в основном оцениваем по письменным источникам, да. А письменность, соответственно, ближе была, как я уже сказала, к арабскому языку и так далее. Хотя в беитах, в фольклоре сохранился язык. И он попроще. И он попроще, естественно, он схож с разговорным языком, потому что из уст в уста передавались данные фольклорные традиции, и каждый человек мог туда добавить свой элемент, свой куплет, можно сказать. В основном они были в стихотворной форме. В пословицах, поговорках, разных притчах сохранился данный язык. По этим материалам мы можем восстановить язык разговорный. Если мы говорим, начиная с XVI по XIX век, это, конечно, очень большой период. Поэтому здесь элементы, если с научной точки зрения посмотреть, элементов очень много. Но для того, чтобы воспринимать или принять, как это делается, да, ваш элемент и ваше разделение, это будет, скорее всего, верным. Угу. Ну, получается... по графике надо давайте еще пойдем. Значит, сейчас мы пишем на кириллице. Угу. В латинице в каком году была? В 39-м закончилась? Закончилась в 39-м. Первое там начало этих действий, начало первого алфавита считается, кодируется 1927 годом, но общая форма введения латинизации начинается в основном в 29-30-х годах. Вот, с 1929 по 1939 10 лет татары успели пописать на латинице, да. И сохранилось много книг, довольно интересно это все читать, необычно. А до этого мы писали на арабском, на арабской письменности, но это не арабский, не надо путать с языком, он довольно во многих нюансах он отличается от арабского языка. Это просто графика арабская. Да, графика. Буквы арабские, язык татарский. Да, и если нас, например, на татфаке как раз научили писать по-арабски, это было довольно просто оказалось. Всем рекомендую, кстати, потому что научиться читать арабский и писать на нем довольно нетрудно. И интересно читать литературные записи в оригинале. Теперь на взятие Казани. Остановились. До взятия Казани было Казанское ханство, и на каком языке они разговаривали, это довольно сложный вопрос, да? Язык татарский был, да, все-таки. Истоки мы наши его татарские. Назовем татарским? Общетюркский, ғұмым түрки тіл, скорее всего. Это был какой-то общетюркский, который остался уже после Золотой Орды, да? И на нем разговаривали не только в Казанском ханстве, а, в принципе, более-менее во всех ханствах, остатках Золотой Орды, да?
Эльвира посмеется, потому что мы заходим на территорию историков, и это очень опасно. Но нужно сказать, что если мы говорим уже и о письменности, письменность в Золотой Орде была уйгурская письменность, официальная деловая письменность, хотя параллельно на территории современного Татарстана или современного расположения татар, говорится, с 9 официально с X века по начало XX век распространялась письменность на основе арабики, но с XII по XVI века, примерная вот эти кодировка и официальная письменность в Золотой Орде считалась уйгурской письменностью. Да, и кто не видел уйгурскую письменность, она так напоминает немного арабскую, да? Она схожа с арабикой, но там некоторые грамматические формулировки разные. Хотя буковки почти те же самые. И на первый взгляд их даже не отличишь, пока не начинаешь читать. До арабики была ведь еще и руника. И очень много письменных памятников архон-енисейских письменностей, которые написаны на общетюркском языке до IX века, это руническая письменность. Так, мы сразу резко перескочили Золотую Орду. То есть, значит, был период Казанского ханства, назовем его где-то с 15 века до середины 16, да, период Казанского ханства. Там говорили на общетюркском каком-то языке, который по-разному терминологически называют, назовем его общетюркским. До этого была Золотая Орда, где говорили на многих языках, но все-таки как раз в это время и сформировался этот общетюркский язык, общий для всех частей Орды, вроде как. Хотя, конечно, тут тоже можно опять пойти и спорить. До Золотой Орды у нас была Волжская Булгария, государство, существовавшее на территории примерно Татарстана, Чувашии и Ульяновской области, где-то в этих местах, с середины, скажем, где-то 9 века, получается, да? Так вроде, до, собственно, взятия этого государства Золотой Ордой до XIII века. И говорили здесь на булгарском языке. Если мы скажем, они говорили на булгарском языке, сейчас пойдет такое смешание. Булгары, кто такие мы, булгары или татары и так далее. Основы и истоки нашего языка одни и те же. То есть тот народ, который жил в булгарском государстве, далее, независимо от того, завоевали его или переименовали, потомки этих людей потом перешли в Золотую Орду, продолжали жить в Золотой Орде, после Золотой Орды в Казанском ханстве и так далее. Хотя все новые неологизмы, новые слова, которые вошли в этот обиход, конечно же, они смешали язык, но истоки, общетюркский язык, все-таки он уже был сформулирован именно в булгарском государстве. И да? Потом уже продолжался, можем сказать. Потому что нельзя сказать, вот сегодня язык такой, завтра другой. Это не английский и русский. Сегодня человек научился говорить на английском, забыл свой родной татарский, к сожалению, и переехал куда-то в другую страну и начал только на этом говорить. Нет, такого тогда еще не было. Да, мы все время говорим в терминах какой-то четких государственных границ. Да, это язык, язык. Да, и надо, наверное, добавить, что язык булгар, он больше напоминает современный чувашский, на основе чего чуваши любят говорить, что они прямые потомки булгар. И это очередная интересная тема баттлов между историками разных республик. А мы туда лезть не будем. Так, и, значит, до Волжской Булгарии, тут уже мы сейчас говорим о совсем предках, да, был тюркский каганат, который был, как считается, организован гуннами, которые переехали сюда с Монголии. Так как были кочевниками. Да, были кочевниками, случилось примерно после IV века. И, в общем, принято гуннами заканчивать, наверное, историю, да, татар, потому что дальше уже трудно искать дальше корни. Мы можем прям к шумерам сразу подсоединиться. Да, такие мнения есть. Если прочтете книгу Нурихана Фаттаха «Шаджаре», то узнаете
очень много именно об этих истоках, Ну, как языка, так и народа. Ну, на самом деле, когда шумерские такие названия и слова смотришь, они очень тюркские напоминают действительно по своему строению и звучанию даже. Вот посмотрите, интересно. В этот период какая письменность была? Толком не было никакой письменности, позже была руническая. И руническая письменность, как вы знаете, была очень у многих народов и в Европе, и в Скандинавии, у нас, и к югу, и вообще эта письменность была очень распространена. Скорее всего, потому что она очень простая. Это палочки, это легко вбивать в камни. Смотря как посмотреть. Ученые по-разному классифицировали языки, формы по лексике, то есть используется ли одна и та же лексема в том или ином языке, какие основы, то есть этимологические корни рассматривали. Но самую распространенную форму, в основном для нашего татарского, и если взять обобщая, для тюркских языков, наверное, сделал все-таки Николай Александрович Баскаков. Сейчас по сей день, хотя существует множество классификация Баскакова, Самойловича, которого вы, наверное, тоже учили во время обучения. Только баскаковскую классификацию. Да, для нас актуальна в основном вот баскаковская классификация. Да, из классификации у меня интересная история, связанная с татфаком. Как раз на первом курсе вы учите введение в языкознание, и это очень хороший курс такой, очень мощный. Если его очень хорошо изучить, потом следующие 5 лет довольно просто учиться именно с точки зрения языкознания, потому что фактически ты изучаешь то же самое, просто более углубленно. Появляется введение, да, ведь да, общее, да. Какой язык к чему относится. У нас преподавала Зоя Николаевна. Она преподавала очень хорошо. Ей привет большой, спасибо за то, что нас не отпустили вожжи. И, в общем, с классификацией такая история. На экзамене как раз это был фактически один из первых экзаменов в университете, и мы учили эту классификацию. Это она довольно, кто видел, большая, и ее сложно изучить, запомнить. Да? А я, например, помню плохо такие вот в каталогию иногда. И у меня была текущая оценка вот на момент сдачи экзамена 4, и я уже взял дополнительный вопрос и его провалил. Я сказал, давайте еще один. И Зоя Николаевна сказала, давай тогда, если не сдашь, неправильно скажешь, то будет 3, а если правильно скажешь, то будет 5. И задала вопрос по классификации. И там было про классификацию кавказской группы, по-моему, надо было лезгинскую какую-то группу. Я ее очень хорошо помнил, и потому что там был язык табасаран. Он звучит смешно, и в нем очень много падежей. 36 или 39 падежей. Да, и я успешно эту группу рассказал и получил 5. Да, и вообще, и вообще та сессия закрылась на 5. Языковых групп, языковых семей много. Для нас, наверное, самое актуальное – это классификация тюркских языков, которые сделал тот, о ком я говорил, Баскаков Николай Александрович. И по сей день данная классификация считается самым актуальным и более приемлемым для каждого языка. Например, если посмотреть тюркскую группу языков урало-алтайского общности, да, ведь это одна из семей, которая считается общим, самым большим коллективом, можно сказать, в семействе языков. Она является данная группа является второй группой после индоевропейских языков. И тюркские языки Баскаков распределяет на 5 групп. Среди них есть и живые языки, и уже, к сожалению, мертвые языки, на каких уже не разговаривают. Существуют некоторые памятники, однако разговорного языка не существует. Например, если мы говорим про булгарскую группу, туда относится лишь чувашский язык, ныне существующий, и он отдельный язык. Мы до этого говорили, что чуваши считают себя булгарами, истоками булгарского народа, да, ведь оттуда появился язык, потому что древний булгарский язык был очень схож к чувашскому языку, и чувашский язык и булгарский язык как раз входили в булгарскую группу тюркских языков.
Существует агузская группа, куда входит туркменская, гагаузская, азербайджанская и азербайджанский язык и турецкий язык из ныне существующих языков. Кыпчакская группа объединяет... Это наша. Да, домашняя. Объединяет татарский, башкирский, самые знакомые языки. Караимский, кумыкский, ногайский и казахский язык тоже входят в эту группу. Карлукская группа, это четвертая группа получается, туда входит узбекский и уйгурский язык из тюрков, которые проживают и в составе Российской Федерации, и, конечно же, за пределами Российской Федерации. Существует уйгурская группа, туда входят языки тувинский, тофаларский, якутский, хакасский, шорский языки. Я забыла еще про киргизо-кыпчакскую группу, куда входят алтайские языки и киргизский язык. Они, хотя общая лексика, общетюркская лексика очень схожа и с казахским, и с татарским, но отличительные морфологические, синтаксические структуры там тоже существуют. Да. Ну и важно сказать, из чего состоит, получается, татарский язык, из каких компонентов. Это кыпчакские компоненты, да? Да. Это такой основной тюркский компонент, скажем. Да, знакомый нам. Да. Получается, из не входящих отсюда это финно-угорские языки, да? Это языки удмуртов, мордвы. Из других групп, да, ведь? На самом деле, рядом стоящих республик, это их компоненты тоже есть у нас языки. Есть русские компоненты, есть персиды, арабские и персидские, да? Которые входят в семитскую группу, да? Да, вот все вот эти компоненты есть в татарском языке, и все это накладывается на основной кыпчакский компонент, который такой вот материнский. И получается большой-большой багаж. Да, большой багаж знаний. Теперь поговорим о конкретных особенностях языка, которые определяют татарский язык, его современную структуру, по которым легко узнать татарский язык. И я буду говорить про агглютинацию. Агглютинация – это такой умный термин для окончаний, на самом деле. Фишка татарского языка и… Фишка всех тюркских языков. Вот всех ли? По-моему, есть какие-то языки, у которых… Но основная масса тюркских языков – все агглютинативные языки. Да? Да. Есть элементы других префиксов, флексий, да, форм, но в тюркские языки основной компонент именно вот тюркоязычных элементов – это агглютинация. Да. И агглютинация – это такой процесс, когда к корню слова добавляются сзади разные окончания. То есть, когда, если вы вспомните русское языкознание, там у нас были суффиксы, делилось все это на суффиксы и окончания, а мы это все вместе называем… Аффиксами. А я, на самом деле, всегда окончаниями называю. Да. В татарском варианте кушамшалар. Да, кушамшалар. Любой вариант – это кушамша, то есть аффикс. Даже суффикс татарский назывался бы кушамша, окончание, да? Просто он был бы словообразовательным окончанием. Так вот, фишка в том, что у нас есть корень слова, например, слово «эстель», «стол», кстати, слово заимствованное. Слово «стол» пришло татарский и превратилось в «эстель». Хотя Эльвира подскажет, мнения возможно, разные, да. В этимологическом словаре можете найти. И еще другой вариант. «Эстель» образовано от слова «эс», «эслек», то есть верхняя часть, верх. Да, похоже на правду, да. Слово «поверхность» будет «эст» по-татарски, да, и может по наоборот. Словарю Фасмера, да, вы найдете, что это «стол», «эстель» образован от слова «стол». Так вот, у нас есть, допустим, слово «эстель», это корень, да, и мы к нему присоединяем какое-нибудь окончание, допустим, множественное число «эстель ляр», да, ляр – это будет окончание множественного числа, и мы уже изменили это слово. И важно сказать, что в татарском языке каждое окончание несет с собой только один смысл, то есть оно придает, например, в данном случае множественное, смысл множественности, у нас стало много столов, «эстель ляр». И теперь, например, мы его в какой-нибудь падеж, да, возведем. «Эстеллерге» – на столы. Поставить стулья на столы. Так в татарском создаются грамматические значения,
не лексические, не смысловые значения, а именно значения, которые заставляют слово относиться к другим словам определенным образом. И агглютинация свойственна большинству тюркских языков, и окончаний может быть очень много. То есть 5-6, и даже есть формулы, когда их может бесконечное количество быть. Но на самом деле обычно их не больше 4, скажем. 3-4 окончания. В активный разговор. Да, их трудно много набрать. И на самом деле это окончание – это большая проблема для иностранцев, изучающих язык, потому что надо знать, они не могут смешиваться. Сначала окончание, допустим, будет множественного числа, потом падеж, потом еще что-то. Да, особенно для флективных языков, то есть владельцев флективных языков сложнее, потому что для них это чуждо. Да, порядок присоединения окончаний надо понимать, да, и каждое окончание несет только один смысл, это может облегчение, а в русском, например, одно окончание может сразу 2 смысла нести. Например, вы скажете «столов». Это одновременно и множественное число, и падежное окончание. И падеж здесь есть. Хотя окончание одно. Хорошо. Вот это, если коротко про агглютинацию, это присоединение окончаний к корню слова именно сзади. То есть префиксов нет. Спереди приставок нет. В татарском языке не бывает. Хотя есть после логи. То есть соединяющие слова, вспомогательные части речи, то есть они не имеют смысловую нагрузку, но соединяют одно слово с другим. Например, «Эни блян барам». «Эни» и «барам» – мама, с мамой иду, получается. «С» здесь переводится с послелогом «блян». Да, то есть в русском было бы «с» перед словом «мамой», а в татарском будет «мамой с иду». Сингармонизм – это основной закон татарского языка и тюркских языков. Что это такое? Мы привыкли умными словами называть это слово, а на самом деле это проще простого. В татарском языке гласные делятся на твердые и мягкие, то есть переднего ряда или заднего ряда при образовании. Язык меняет свою структуру впереди или на задний план. И от этого появляются мягкие гласные и твердые гласные. «О», если у нас твердые, то его мягкий вариант – это «э». Они парные. Если есть «о», то есть вариант «э», схожий с русским «э». Да? Ведь в некоторых случаях русскоязычные или иноязычные, не знающие татарский язык, их даже путают. Вот недавно я пытался объяснить, как произносится «эльбетте». Как раз мне один человек, русская девушка, попросила правильное произношение. Нет, я ей не смог объяснить. Я ей пытался через английский даже объяснить, как в слове «man» я сказал. Но она не смогла осилить «э». Для произношения «э» мы должны широко открыть рот, и язык наш должен опереться на, как сказать, передние зубы, получается. Все зубы передние, нижние зубы. Нижние зубы. Прошу прощения. Да, татарская терминология сбивает, да? Да, татарская терминология сбивает, да. К чему мы привыкли. Да, ну и, соответственно, твердые и мягкие, как Эльвира подсказала, это передний ряд и задний ряд. Это все просто. Почему передний ряд? Потому что язык уходит вперед. Задний ряд, язык уходит назад. Поэтому артка ряд, задний ряд. И все у нас твердые гласные «а», «у», это такие же звуки, схожие звуки, которые существуют и в русском алфавите, в русской звуковой системе. Но мягких гласных они отличаются. Если они, хотя и парные, существуют только в татарском языке, только в тюркских языках, прошу прощения, потому что в других языках тоже, например, в том же самом башкирском, турецком они существуют, то и «и» есть и в русском языке. Мягкое гласные, хотя по терминологии их так не называют. Вообще, я бы сказал, что я люблю говорить, что гласные звуки татарские никогда не произносятся точно так же, как в русском. Прям есть у них у всех есть правильно. Нюансы. Вроде бы «у» такая же «у», но когда ты татарин, ты сможешь узнать по его «у». Какие-то вот нюансы есть мелкие. Потому что каждый язык – это своеобразный язык. И закон сингармонизма гласит, что в исконно тюркских языках, словах в одном слове может использоваться либо только твердые гласные, либо только мягкие гласные, так как к основе слова
или корню слова мы добавляем разные окончания и получаем новые значения, а в эти окончания, они имеют несколько вариантов. Твердый вариант, мягкий вариант. Если слово мягкое, то будут добавляться только мягкие окончания. Например, «стель» у нас был пример. Мы множественное число добавляем только «лер». Но «урандак» и «у» – это твердые гласные, и к нему мы можем добавить только твердые окончания множественного числа. Соответственно, существует одни и те же окончания в твердых и мягких вариантах. Да. Если «стеллер», то лер. «урандаклар». Да. Только урандаклар. Да. На самом деле довольно просто все окончания имеют по паре. Твердой и мягкой. Да? Лар, лер, да, есть. Правильно, но иногда запутывают нас варианты заимствованных слов. Да. Потому что слова арабского, персидского или тех же самого русского языка, того же самого русского языка, они не подчиняются закону синхронизма. Здесь существуют уже другие правила. Мы смотрим на последний слог. Если последний слог твердый, добавляем твердое окончание. Если мягкий, то мягкое. Например, слово «китаб», хотя многие считают его татарским. На самом деле нет. На самом деле нет, потому что слово «китаб» основа, есть и твердые гласные, и мягкое гласное. Это и выдает его не исконно-тюркский вариант. Мы добавляем множественные окончания, потому что последний слог – это твердый слог. Да, так легко обнаружить шпионов в языке. Если вы видите гласные разного ряда, да, твердые и гласные в одном слове, значит, слово пришло из другого языка и засело. Не все же слова именно совпадают по этим правилам. Существуют такие слова, которых по этимологии относятся к русскому языку или арабскому языку. Они могут быть только с твердыми гласными и только мягкими гласными. В этих случаях в русском языке в основном ко всем словам добавляются твердые окончания, кроме тех вариантов, когда слово заканчивается на «ие», «ия», мягкий знак. Например, контроль, контроллер. После мягкого знака мы к этому уже привыкли. Но, например, академия, «ия», хотя в слове есть и «а», и вариант «и академия», академия, «лер», потому что заканчивается на «ия». Да, вот это уже посложнее нюансы, которые надо учить. Это надо запоминать, и ничего с этим не поделаешь. Еще одним определяющим элементом татарского языка является порядок слов. Я не знаю, насколько он соответствует всем тюркским языкам, но, насколько я помню, более-менее соответствует. Порядок слов в предложении татарском такой. Сначала идет подлежащее, потом идет сказуемое, так же, как в русском. Например, я иду. Я подлежащее, иду сказуемое. Мин барам. Вроде все легко. Но как только у нас появляются дополнительные слова, все меняется. Все дополнительные слова в татарском языке залезают между подлежащим и сказуемым. Мин кибетке барам. Я иду в магазин. В русском в конец, после сказуемого все идет, а у нас между подлежащим и сказуемым. Мы говорим о простом предложении повествовательном, да? Соответственно, все слова будут между подлежащим и сказуемым, и благодаря этому, или, может, даже это плохо, иногда ты не знаешь, что произойдет с подлежащим до конца длинного предложения, потому что оно будет в конце. Да, строй предложения для каждого языка, наверное, свой, особенный. Это зависит и от ритма разговорной речи, и структуры, и очень многое зависит от смысла, что мы хотим сказать, о чем мы хотим говорить. Если предложение состоит только из подлежащего и сказуемого, тогда проблем вроде бы нет. В татарском варианте предложение сказуемое, переданное или выраженное глаголом, всегда должен стоять в конце. После такого сказуемого может стоять лишь частица, вопросительный, например, «Сенки шаурманга бардың ма?» «Сенки шаурманга барасың мекен?»
Иртега урманга барасыңмы соң? И так далее. То есть тот вариант, когда особого значения нет, только оттенок появляется. Но если в предложении мы должны добавить дополнительные части речи, то все, что определяет подлежащее, мы ставим перед подлежащим. То, что определяет сказуемое, ставим перед сказуемым. Порядок состоит в основном, заключается в том, что о чем мы хотим сказать, то есть новую тему в предложении, да, на что хотим мы сделать акцент, мы в основном ставим перед сказуемым. Если я хочу сказать, например, «Бүгін біз бик-матур тапшыру яздырабыз». Сегодня мы записываем очень интересную передачу. В данном случае я делаю акцент на тапшыру, передача тапшыру яздырабыз. Или же переделать данное предложение могу сказать «Біз бик-матур тапшыруны бүгін яздырабыз». Сегодня записываем. Акцент делаю на сегодня. Бүгін біз тапшыруны бик-матур яздырабыз. В данном случае уже указывается качество записи. Да, мы записываем очень клевая вещь. Да, на самом деле в русском то же самое есть, а там после сказуемого как раз акцент ставится, да, то есть мы записываем интересную передачу, мы записываем передачу сегодня, да. При переводе здесь появляются сегодня, да? Как раз вот и сложности иногда. Да, и как раз вот по порядку слов можно определять уровень владения татарским, потому что в последнее время появилось такое понятие, как городской татарский, да, это такой язык, на который очень сильно воздействует русский язык, да, то есть человек очень много говорит по-русски, из-за этого он порядок слов берет из русского. И, появляются кальки. Да, и получается «мин барам кибетке», и любой человек вас поймет, что вы имеете в виду, и порядок слов здесь не имеет большого значения, но сразу понятно, что это уже калька, да, калька, синтаксическая калька получается, то есть порядок слов взят из одного языка, синтаксис взят из одного языка, а слова использованы в другого языка. Да, такое очень часто встречается. И если судя по всему, это скоро станет нормой. Ну, не знаю. Норму менять все-таки нежелательно. Очень часто встречаешься с таким вариантом, когда вопросительное предложение строится именно, вот, как вы сказали, по новой форме, городскому татарскому варианту. В татарском языке без вопросительного местоимения, то есть слова «кем», «кайда», «кто», «что», «когда» и так далее, вопросительные местоимения, да ведь? Или же без вопросительной частички вопросительное предложение не составляется, не получается. Но очень часто мы сейчас говорим «син барасың», «син эшлисің», «буген» и так далее. То есть это интонации мы хотим передать, вариант вопроса. И мы друг друга вроде бы и понимаем, но это, к сожалению, не литературный язык. Да, это странно звучит. Син бүгін барасың ма? Син бүгін қоя барасың? Син қойшан келесің? И так далее. Без вопросительной частички предложения очень часто звучат в современном недостаточно, варианте. Да, просто включить интонацию вот эту спрашивательную, да? Пойдешь? Вроде бы в русском нормально, да? Барасың? Это всегда смешно. Да. И на самом деле я очень люблю частицу «мэмэ». Это, я ее называю спрашивательная частица, потому что если просто к любому слову его присоединить, сразу получается вопрос. И в переписке в WhatsApp не надо ставить знак вопроса, потому что и так понятно, что это вопрос. А знак вопроса далеко, надо переключаться. Соответственно, это очень удобно. При смс. Да, просто пишешь «барасың», и все, не надо переключаться на знак вопроса. Это был подкаст «Язык татар». Я Ильдар Аюпов. Я Эльвира Зинмухаметова. И следующий выпуск у нас будет про татарскую фонетику. Если у вас есть вопросы по татарской фонетике, присылайте на почту, которая будет где-то близко к самому подкасту указана. И мы на них с удовольствием ответим. Очень будем рады, если от вас услышим какие-то рекомендации, просьбы, вопросы. Приятного прослушивания. Спасибо. Пока.